Здравствуйте, меня зовут Федоровский Александр. Моя модель десантный катер предназначен для перевозки военной техники, грузов и людей. За основу взяты чертежи, разработанные в нашем кружке, в который я хожу 3-й год. За материалы были использованы пластик и детали, начерчены и напечатаны на 3D принтере. Это прибавляет красоту и облегчение в конструкции катера. На катере стоит электромотор, и модель готовится к соревнованиям.